Всем привет! Это Северный Степной Крым. Сегодня у нас уже 21 июня 2021 года. Пчелки работают с утра. Утро 30 градусов тепла. Пчелки работают на разнотравье. Вот так вот приходит пчела, груженая падает. Начался главный взяток с разнотравья. Срочно будем докачивать. Акация глядичья. Ну, в смысле глядичья, там плюс акации немножко. Срочно сейчас докачиваемся. Несмотря на жару, земля мокрая после дождей еще. Ну, как сказать, влажная. Влагозаряд достаточный. Аромат стоит непередаваемый. Пахнет нектаром. Значит, пока мы торговали на рынке, медом пчелки активно работали все выходные. Принос идет. Весов нет, но у меня вот весы, глазомер, блин, я вижу по такому приносу, что идет хороший взяточек. Да. Начался. Уже главный взяток начались. Медоносы пошли зацветать массово уже. Именно разнотравье. Вот так вот. Блин, какой аромат. Аромат нашего крымского разнотравья. Насколько он обалденный. Ничем он не хуже ароматов той же акации. Ничем этот мед он не хуже, а букет трав, который, количество трав содержится в этом разнотравье, то этот мед, мое мнение, наиболее лечебный и полезный. Но почему-то мед с акацией стоит дороже разнотравья. Ну, потому что, в принципе, это, скорее всего, потому что под видом разнотравья продают очень много подсолнуха. Меда с подсолнуха продают под видом разнотравья, и этим обесценили его. Так же самое, как под видом майского продают много рапса, чем его и обесценили майский мед. Вот. Ситуация, которую мы на сегодня имеем, вот такая вот так вот выглядит. С медами. Ну ладно. Тем не менее, цены довольно-таки неплохие с учетом общего кризиса в мире. Даже 600 рублей литр, считаю, неплохая цена. Ладно, вот так вот, видите, какой взяток идет. Идет отличный товарный взяток. Спасибо за просмотр. Всем пока.